Несут меня из города колеса палящий зной, туда, где дышит синие утесы, морской прибой. Я погляжу на древнюю природу и наяву, на облаке большого теплохода я уплыву. Всем привет, Макамай, Шурик Пай. Сегодня мы приехали отдыхать мамой. Мы живем в трейлере. В трейлере? Да. Повтори, в трейлере. В трейлере. Тебе нравится жить в трейлере? Да. Это такой прицеп. Прицеп для машины, да? Да. Да, в котором можно жить. Да. Очень-очень уютно и очень удобно. Это домик на колесах. Домик на колесах. Молодец, Жорка. Давай покажем, как внутри. Открывай мне двери. Давай. Пройдем и покажем, как внутри. Я к синему морю бегу, без моря я жить не могу. Встречая зори у синего моря на желтом морском берегу. Это вот трейлер с другой стороны. Вот такой вот. Вот такой большой. На синем море с ветрами споря бежит волна. Ля-ля-ля-ля. И как русалка в родное море я влюблена. На синем море с ветрами споря бежит волна. Ля-ля-ля-ля. И как русалка в родное море я влюблена. Его зовут Ростик. Это Ростик, да? Привет, Ростик. Привет. Привет. Расскажи теперь, что вы делаете? Играем. О, классно, здорово. Ростик, куда вы везете это все? Расскажи, куда плывет корабль? Мы на баржу плывем. Ага, на баржу, да, перевозят? На баржу. Я понял. На баржу плываем. А я попал. Вы обожали. Ростик, на море нравится? Да. Жорка, а тебе? Да. А чё ж ты рычишь-то? Да. Я чайкой над морем лечу, крыло подставляя лучу. Жорка, что ты делаешь? Тренируешься, да? Жорка. На синем море с ветрами споря бежит волна. Ля-ля-ля-ля-ля. И как русалка в родное море я влюблена. На синем море с ветрами споря бежит волна. Ля-ля-ля-ля-ля. И как русалка в родное море я влюблена. И как русалка в ночное море. Я влюблена. Мы на море. С Ваней. Да, вот Жоря с Ваней покупались и теперь сидят в одном полотенце. Да, Жоря? Ну да.
Да. Ванечка, на море нравится? Нравится. А откуда ты приехал? Из Угледара, по-моему, да? Не, из Павловки. Павлополь? Ну да, Павловка. Я еду к морю, еду, я еду к ласковой волне. Счастливей встречи нету, счастливей встречи нету на всей земле. Уезжаем. Нам будет грустно, если весной. Но сельсин катук. Мы обязательно приедем, да? Обязательно приедем. Пока-пока, катер. Пока-пока, катер. А ты посмотрите, что подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пока-пока. Такой красный закат, значит, будет холодно. Будет дождик, мы вовремя уезжаем.